Приветствую вас на канале Сокровища Черногории. И сегодня я еще погуляю по Будве, покажу в сторону Будвы, которая немного дальше от моря. Пройдемся по улице Майнский путь. Вот здесь пекара Good Food, неплохая пекарня. Магазин Еврошоп, он по 1,5 евро наклейки. Продажа экскурсий. И пройдемся по Майнской аж вверх, посмотрим, что сейчас в Будве. На такой тоже любимой туристами улице. И по Обелазнице спустимся опять вниз. Посмотрим, что на окружной у нас, на жертв фашизма, происходит в августе 2026 года. Пирожные тут по евро 40. Домашнее мороженое по 50 центов, это такой шарик. 4 шарика 2 евро и корнет рожок в подарок. Паштет с сыром евро 20, домашний кефир 60 центов. Ну, довольно хорошие цены. Стоит отойти 100 метров в сторону от Адриатического шоссе, становится уже тише, спокойнее. Не так шумно, да. Тут парикмахерская. Магазин Сити. Банкомат. Здесь продажа все для рыбалки. Рекомендую, неплохой магазин. Вот работает с понедельника по пятницу с 9 до часу, потом с 6 до 8, субботу с 9 до 2. В воскресенье не работает. Для рыбалки, для снорклинга, для подводной охоты. Довольно адекватные цены. В ту сторону автобусная станция, автовокзал, рядом поликлиника. На автовокзале я показывал кафешечку очень симпатичную с небольшим таким мини-зоопарком. И вот улица Майнская. Тоже продаются экскурсии. Довольно много фастфудов по улице. Адрио, вот такие цены. Джиро Кинг или Гиро Кинг, гиросы. Три, 4, 5, 6, 7 евро цены. Отель, ресторан Лоба. Ну и, как я и сказал, тут очень много фастфудов, просто через каждые 30 метров. И пиццы продаются, и раскладки фруктов, овощей. Ресторан Релакс. Значит, завтрак 5,50, 3 яйца, прошут, шунка, омлет с сыром 3,90, гамбургер 4,50, чевапи 10,50, 3,50, мешанное мясо 650 грамм 18 евро, чорбы от 3 до 3,70. Опять пиццерии, магазинчики, то есть улица Майнская, это прям гастрономическая улица. Ну, это распродажа уже идет одежды летней. Салоны красоты тут тоже очень много их на этой улице. Магазин обуви Уна. Один из будванских микс-маркетов. Очередное кафе Стелла. Игра Она.
Лед в стаканчиках 50 центов продают. Очередной салон красоты. За ней рент-а-кар, пиццерия. Очередная пиццерия Хаш или Хас. В общем, вы тут не останетесь голодным, если будете жить на этой улице. И подходим уже к мегамаркету большому. То есть рент-а-кары, там где ставки делаются, одежда, обувь, салоны красоты, фастфуды и магазины. Все на этой улице есть. Вот самый большой на этой улице магазин, мегамаркет. Рядом пекарня Европа. Опять Адмирал Бет ставки, аптека. Впереди кафе, пиццерия. Салон красоты. И давайте глянем тут акционные цены вот в мегамаркете. Очередной салон красоты, магазин детской одежды и кафе-пиццерия. Бьюти-салон. И пивотека, где разливное пиво. Гарден кафе довольно известное тут. Магазин Бекко техники. Мини-маркет Стелла. А вот мы подходим уже к Абелазнице, вот русло реки, в которой раньше частенько парковали машины, и когда начинался дождь сильный, их затапливало. Но сейчас я не вижу ни одной машины в этом русле. Ну что ж, пойдемте глянем, что у нас на Абелазнице интересного. Еще один фрезерский салон, барбершоп. И уже будем выходить к жертвам фашизма. Сегодня не очень жарко, но влажно. Облачка идут. Градусов 28-29. Но влажность около 90%. Поэтому не очень комфортно. Стандартно кафе. Парикмахерская, мужская, женская, ставки. И вот мы вышли к ресторану Парма. Так, я поднялся чуть вверх по Абелазнице, чтобы показать Мегамолл, новый торговый центр в Будве. Здесь возле него платный паркинг, первый час бесплатно, потом платишь. Ну, показывается, что одно место на паркинге, как видите, востребовано. Вот сверху там дальше идет стройка, идет постоянная застройка Будвы, все больше и больше. Посмотрим, во что это дальше превратится. Справа кафе-бар Сохо, слева вот это I Love Mega и кольцо, на котором открывали кольцо с фонтаном. Сейчас я смотрю, фонтан не работает. Как говорится, мало открыть фонтан, надо его еще поддерживать в рабочем состоянии и обслуживать. Дальше там микс-маркет еще один, будванский.
Направо указатель на центр по улице Филиппа Ковачевича. Если будет такой запрос, могу как-нибудь пройтись по ней и потом налево по Белазнице. Чтобы уже покрыть, так сказать, полностью основные такие части Будвы. Возле этого микс-маркета еще довольно крупный магазин Техномакс, магазин электроники. А вот паук коммунальной службы машинку чью-то увозит, неправильно припаркованную. Возвращаемся к перекрестку с улицы Майнской. Тут вот магазин для домашних животных, 101 далматинец. И для взрослых дисконт на напитки, алкогольные, безалкогольные, магазин со скидками, типа оптовый закупок. Пойдемте вниз по Белазнице, теперь посмотрим, что там. Тут пока все без изменений. Магазин цветов, сладостей. Салон красоты, опять цветы. Здесь сервис по колесам, шиномонтаж. Это все как было, так и осталось. Салон керамики. Магазины все для стройки и ремонта. И Турист-инфо. Один из. Их по Будве сейчас несколько. Это где можно получить определенную информацию для туристов, но и туристы, которые путешествуют отдельно, самостоятельно должны зарегистрироваться свое пребывание в Черногории. И почтам. Школа одна из двух. Городское кладбище слева. Супермаркет Лаковича HDL, Хардисконт Лаковичи. Ну, что-то вывески у них нормально сейчас нет, и как-то у него вид немного какой-то печальный. Открыли не так давно его, года 4 назад, а вид уже так себе. Эта часть вообще без изменений. Ресторан Кужина, магазинчики все те же, кафе все те же, небольшие. Тут все без изменений. Все те же книжные магазины, аптеки, цветы, опять для животных, велосипеды и еще один магазин бытовой электротехники Техноплюс. Магазин автозапчастей Монтепартс. Пиццерия, рентакар и небольшой магазин, хотя называется супермаркет Хеляда Плюс, 1000 плюс. И мы уже подходим под Кашлюну району, ближе к повороту к нему. Вот. Ресторан Мангал, указатель, что под Майной дальше ехать. Ресторан Вилле Парк, по этой дороге туда под Кашлюн. Впереди Ричард Гирос. Раньше, по-моему, это Дисней был. Да, для тех, кто не знал, вот полно разных киосков, табако-шоп, табако-пресс. Вот фактически в них всех можно купить сим-карту туристическую. 15-20 евро, в зависимости от длительности ее действия и трафика. Там 500 гигабайт, терабайт, 5G. Так что да, Ричард Гирос теперь это. Бонсу кафе. И мегамаркет все еще на своем месте. Кафе-шоп Ростери. И впереди еще один Good Food.
Ну, кафе «Форсаж» на своем месте, как был, так и остался. Резиденция Маша. Новый маркет Эковида. Ресторан «Старый рыбар» на месте. Одежды магазин на месте. Ага, тут, по-моему, просто раньше раскладка фруктов, овощей была просто как бы, а теперь это экомаркет, Эковида. Ясно. На месте остался Лорд кафе тут с Роштелем. Появляется продажа экскурсий. Слева электросети, где можно лично оплачивать счета электроэнергии за электроэнергию. Можно это и онлайн делать, но отель Поццо, но это не новый уже отель. Раскладки. Вот. Отель 29 или 29, не понял, это довольно новое что-то. Магазина Рома. Небольшие раскладки. Ну вот мы подходим уже к кольцу. Табако-шопы, мобильные магазинчики, гурметика, бистро, раскладки, все для отдыха на пляже, агентство туристическое. Адмирал клуб. Ставки. Шанхай фастфуд. Табако Экспресс довольно крупный. Тут, кстати, Western Union. Кому надо. Еще клуб автоматов. И, собственно говоря, кольцо. Отель Парк и выход к пляжу через паркинг. Это я снимал в предыдущем видео. Ну что же, надеюсь, видео было вам полезно. Напишите, надо ли снимать еще Будву в другую сторону по Белазнице или нет. Если было полезно, можете поставить лайк. Если не подписаны на канал, подписаться. И до встречи в Черногории и моем YouTube канале. Всего доброго!